Приветствую вас, друзья, в творческой студии Елены Тюриной. Сегодня я вам покажу, как просто сделать построение лисы для дальнейшей проработки в тоне в стиле итальянский рисунок. У меня есть такой альбом палаццо с крафт-бумагой. В котором был выполнен ряд вот таких вот рисунков в итальянском стиле с применением только 3 цветов. А сегодня мы с вами нарисуем лису. Для удобства мы взяли планшет, установили его под углом, чтобы не искажались пропорции. Закрепили его немного. Занятие по композиции у нас тоже с вами было. Это край листа. Возможно, на камеру не очень хорошо видно. В этот раз я альбом расположила вертикально. Если взгляд животного или человека, которого вы рисуете, направлен в эту сторону, то нужно чуть больше оставлять пространство с этой стороны. Но у лисицы очень большой хвостик. Напоминаю, что мы должны оставить некое расстояние, чтобы рисунок наш не выходил за границы листа, и чтобы при оформлении нашей работы не съедалась часть главного героя. В данном случае это лисичка. Начнем с массы хвостика. И с главной линии изгиба ее спины большими массами мы набросаем ее ворот. И где-то у нас там ушки должны быть, да? И где-то наши ушки располагаются у лисички. У лисички большие ушки подвижные. Она улавливает звуки на большие расстояния, чтобы вовремя можно было убежать и скрыть свои следы. Здесь у нее большое такое роскошное жабо.
Дальше лобная часть. Далее у нее идет переносица и, собственно, носик. Если вы серединную линию проведете, то это примерно выглядит вот так. Здесь у нее чуть-чуть носик переходит в челюсть. Вообще все листы тоже разные. Даже какой-то фотограф проводил исследование. Ни одна лиса не похожа на другую. Они все имеют разные выражения глаз. Так же все, как и у людей. Ушная раковина очень интересная, глубокая такая. Вот самый темный здесь. Лапки чуть-чуть более темные. Видите, нажим карандаша у меня не везде одинаков идет. Где-то я сильнее нажимаю, где-то просто обозначаю, что там у нас линия, где-то штрихами. У нас было с вами вводное занятие, где я все показывала. Итак, самое важное — это выражение глаз этой лисицы. Следите за тем, чтобы у вас не убежали глаза в разные стороны. Желательно сделать их на одной линии. И такие маленькие хитренькие глазки.
Носик должен выйти на передний план. У носика есть вот здесь такая площадка освещенная. Есть ноздри. Вот такая хитрая лисичка. У нас получается. На следующем занятии мы с вами разберем в тоне нашу лисичку в стиле итальянский рисунок. Ставьте лайк, если видео вам было полезным. Пишите свои комментарии. Подписывайтесь на творческую студию Елены Тюриной, чтобы не пропустить следующее наше занятие. И до новых встреч, друзья!